Но еда и вода в постоянном наличии. Они должны ни в чем не нуждаться, все должны пить, есть, когда они у вас будут и расти быстро, как полагается, то есть и активные будут. Еще по поводу корма. В корм мы добавляем либо мел можно добавить, либо яичную шкарлупу, то есть для повышения кальция. Периодически мы это делаем. Ничего плохого с птицей не будет, все натуральное. Когда они немного будут лучше себя чувствовать, все у них будет в порядке. Никаких антибиотиков, ничего мы не даем. Перепела очень выживаемые птицы, так скажем. Так что если вы для них сделаете изначально, подготовите все условия, для себя удобства, вот поддончик у нас внизу, допустим, мы его достали, потом эту доску убрали, это ДВКТИ сделано. Доску убираем, поддон сняли, все, вся сетка у нас чистая. Чистоту поддерживаем в любом случае. Пишут 5-6 раз в день убирать за большими, но я убираю раза 2-3, вот так вот. 5-6 раз, точнее, где-то каждые 5-6 дней. Я убираю 2-3 раза, то есть через 2-3 дня. 2-3 дня прошло, убрал, и тогда чистота поддерживается, и птица в чистоте, и все у нас в полном порядке. Такие вот красавчики. То есть на упаковке корма вот его видно. Здесь как бы все, не надо ничего молоть, перемалывать, дробить. Многие это показывают на видео. Ну, сэкономите в этом, не знаю, сколько вы сэкономите. Опять же, как у вас птицы будут расти, всего ли хватит. Тут уже все сбалансировано, как бы, потому и вот вам результат, по большому счету. Я результатом доволен. Пока очень даже ничего. Будем продолжать разводить. Минус уже тоже здесь. Красавчики. Едят. Пьют, едят. Вот половина у нас так пьет, половина с поилки пьет. То есть, чтобы они были в достатке, самое главное. Все, смотрите канал, буду дальше снимать своих перепелов. Всем спасибо. Ставьте лайки, дизлайки, комментируйте.